Наш наступний гість Владислав Грицай, майстер нумерології. Пане Владиславе, просимо вас до нас у студію. Вітаємо доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми надаремно говоритиме сьогодні на цю тему. Бо, як відомо, Путін, як і більшість диктаторів, ще той любитель символічних дат. Наприклад, саме на день незалежності України в ніч на 24 серпня, у 2014-му сталася трагедія у Іловайську. Тоді російські війська оточили українські сили в Іловайському котлі. Загинули за офіційними лише даними: 366 бійців за рік у день соборності, 22 січня, завершилася оборона Донецького аеропорту. Спочатку повномасштабного вторгнення в Україну теж було кілька знакових дат ескалації бойових дій від Путіна. Чекали і на 9 травня, день, коли в Росії святкують перемогу. Велике, Велике Натомість, президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України саме в цей день. Якщо ви пам'ятаєте, також ескалації очікували на Український день незалежності, та на 14 жовтня. Це день захисників і захисниць України. Майбутні символічні дати це 6 грудня, це День збройних сил України. Та 30 грудня це 100 років від дня заснування радянського союзу. Саме тоді чотири республіки уклали так званий союзний договір, якщо сучасною мовою говорити. Тож чого очікувати від терориста тепер говоритимемо саме про це наступні кілька хвилин. Пане Владиславе, я не знаю як Олег власне, я не схильна недооцінювати нумерологію. Це ціла наука. От щойно те, що Олег розказав, прив'язки Кремля, прив'язки тирана російського до дат і псевдореферендуми, і вторгнення, і наступи, і відступи. Чому це так пов'язано? А, смотрите, дело в том, что а, для того, чтобы держать режим а, в неком таком символизме, любой тиран начинает включаться в а, тайные знания, так называемые, мистические знания. Я вам скажу больше, почему именно 24 февраля, это ровно полгода ждем независимости Украины. Ровно полгода. А почему это важно? Потому что если мы говорим о Путине как о неком человеке, да, хотя это сложно да, сказать, но если мы говорим так, то мы должны понять, что он очень удачливый. Как бы нам ни хотелось это не признать, но с точки зрения нумерологии, какую бы дату не взять, а, а там считается, что у него там 4 даты, да, э, скажем так, даты рождения, то э, две основных очень удачливы. И получается, что те шаманы, э, те э, мистики, которые рядом с ним, ему рекомендовали взять именно полгода разницы. Почему? Потому что в астрологии есть такое понятие, э, как 180 градусов. Я сейчас объясню. Если мы нарисуем все 356 дней э, на циферблате, то 24 августа и 24 февраля это будет ровно друг напротив друга. Это не просто так. То есть это день, когда удача лично его и удача путинского режима была максимально э, в той позиции, где она могла реально принести блицкрик. И Ему об этом и сказали на самом Вы деле. Кажете про четыре даты, какие есть счастливы для Путина. А что это за числа? Что это за даты? четыре даты рождения. То есть, если мы берем, ну, смысл в том, что та, которая в Википедии, 10 октября 1952 год, это одна из них. Есть еще э, 7-10-50 год. И есть еще две, они менее известны, но когда-то я тоже анализировал, э, разные э, журналисты находят разные даты. И вот получается ситуация в том, что э, реальная дата рождения Путина очень часто говорят, что скрыта. И это тоже один из показателей, почему э, он э, так завязан на мистике. И это тоже лишний показатель того, что для него это имеет очень большое значение. У грудні та у грудні двадцять дев'ятого mm -hmm. числа буде 100 років, як mm -hmm. підписаний договір про створення СРСР 30, uh, 30, -го. 30, -го, 30 -го. Так? Дя Дякую, дякую, що поправив. Uh, от uh, Это совпадение, пан Владиславы? Чьи якость? Это повязано с тем, что кует Путин? Изначально вот когда делал такой некий психотип разбор психотипа Путина, хотя бы даже по тем датам, которые есть, очень четко в его мистическом мышлении была задача к 30 декабря воссоединить, возродить Советский Союз. Более того, почему именно 24 февраля? Потому что там была задумка реально взять Украину там за, за три недели. Для того, чтобы потом, скорее всего, была тренировка в Казахстане в январе, потом очень вероятно могла пострадать Прибалтика и так далее. То есть по факту план изначально был совершенно другой. 9 мая зайти в Киев, Uh, и ну, провести там парад полноценный, и потом дальше пойти, скорее всего, или на Прибалтику, или тот же Казахстан, и возродить 30 декабря. Это опять-таки мистическое мышление. То есть мистическое мышление, особенно в его понимании, да uh, даты ⁇ это некие точки отчета, в которых нужно ритуально uh, закрепить uh, некие uh, результаты. Вот смотрите, я сейчас такой момент проговорю. Он может показаться достаточно мистическим, но... Путин э, всегда свои победы э, ритуально закреплял очень серьезными жертвами. Я хочу вспомнить Кемерово. Помните э, пожар в Кемерово в торговом центре? Причем, э, ну, скажем так, э, так как я немножко понимаю, как работают ритуалы магически, можно к этому по разному относиться, но ритуал в Кемерово был. Ну максимально, я бы сказал, э, стандартным. Там погибали и животные, там погибали и дети, там погибали и женщины. То есть там было конкретно жертвоприношение. Потом это жертвоприношение э, повторилось Мариуполем. Помните, к сожалению, этот черный день, когда ударили по э, по месту, где прятались женщины и дети. Это все ритуалы. І очень часто говорять о тому, що Шойгу вместе з Путіним ритуалі купались в воді в з кров'ю. Взагалі, це все ритуально. Але скажіть, будь ласка, uh -huh. пане да. ну, 21 -е століття. Людина літає в космос, людина створює атомні електростанції, людина а, на геном людини так змінює? Чому? Так на высокоосвещенных, науковых речах э, не концентрируются люди, а верят в то, что э, для большинства не я пояснением. А именно поэтому, смотрите, для того чтобы создать культ в любом случае, да, любой культ он должен подтверждаться опять таки ритуалами. И если мы говорим о э, путинском режиме, вспомните хотя бы этот храм войны. Это ну это просто то, что с одной стороны не вяжется в нормальном мозге, но мы должны понимать, что э, это целая, э, целая стратегия, целая технология сделать э, народ рабами рабский народ, а для того, чтобы их держать в этой арабской узде, очень важно через символизм им что-то постоянно давать, скармливать. Поэтому это целая очень крутая, крутая, в кавычках, конечно же, технология, которая работает. Потому что по факту э, закрыть информационное пространство, что было первые месяцы войны, да, э, ограничить, давать информацию, которая подкреплялась бы гневу. А вот тут еще очень важно то, что ментальность эрефийцев, она такая, что это ментальность орды. Им нужно верить в вождя, который всесильный, и это должно подкрепляться а религией, привет патриарху, да, какими-то победами внешними, ну и так далее. То есть это просто технология по факту. А на какие даты найближчим часом работаем uh -huh. ставку Путин? Чего нам чекать ближчим часом? А, честно сказать, я думаю, что две, два основных периода, это был июнь и октябрь, вот я даже когда делал прогнозы, говорил о том, что октябрь будет один из самых сложных. Так, к сожалению, получилось. И э, в июне точно так же, июнь-октябрь два самых сложных месяца. И хорошая новость в чем? В том, что самое главное в этой войне было э, две точки. Первая точка 24 апреля. То есть это была точка, в которой Украина боролась по факту сама. 24 апреля, ну там 20 числа апреля начались Рамштайны, начались объединения, то есть Украину услышали. Вторая точка, чисто ритуальная, это 24 августа. И смотрите, очень важно, когда человек празднует свой день рождения, я думаю, многие замечали, что через неделю-две прилив сил происходит. Что произошло у нас? Через две недели был Харьковский прорыв. То есть Украине очень важно было, ну давайте так, по-честному, дотянуть до дня независимости 24 августа а потом а, начался с точки зрения нумерологии двадцатый год э, то есть ну число 20 не буду сейчас долго объяснять как это высчитывается а число 20 это поддержка рода это включение мирового сообщества и включение энергии э, знаете как на уровне ментала то есть э, с 24 августа включились предки настолько сильно, насколько это возможно, поэтому э, я думаю, что в ближайшее время э, в ноябре будут э, новые договоренности, которые нас повлияют. А в декабре есть предположение, что в 20 числах декабря плюс-минус к столетию, да, так называемого Советского Союза, наверняка будут или переговоры, или какое-то очень резкое э, изменение в плане войны и э, вступление в некий новый статус и, возможно, э, надеюсь, что не замораживание, а уже победа, по крайней мере, может быть, не на 100%, но очень очевидная. Але якщо ви говорите, що два тижні це максимальний перелив сил Путіна а, так? Через, Путіна, через, через два тижні. Тобто два тижні після дня народження Путіна вже минули. Чи можемо ми за цією логікою очікувати, що він піде на дно, а ми його туди підштовхнемо? А так і відбувається. Якщо ми подивимося, навіть з точки зору того, що він говорить, якщо тон говорить, так все почалось з резинової попи. Я думаю, простіте мене за це вираження, але а, знаєте, слово є, а її да, ціла да. частини тіла немає також не буває. Перва. сентября когда он проговорил а я об этом тоже много говорил что было четкое ощущение что э, путин сам по себе очень любитель такого сарказма и он то, только он его понимает этот юмор и вот было ощущение что человек который говорит 1 сентября про резиновую попу не понимает чем юмор или формулирует как-то странно плюс еще несколько таких очень очевидных моментов таких э, Мимо кассы, да, давайте так это назовем, в его интервью последних, особенно вот недавно, это я не буду говорить вслух, вот, и все наталкивает на мысль, что либо уже очевидно человек не в, не в своем уме, либо это вообще не он, ну уж простите за то, что... Так, проговаріва ви згадували про храм війни. Той що угу. о, той, що був побудований, так ми хотіли б нашим глядачам нагадати, що він з себе уявляє, тому що дивитися це і жахатися на це, да, подивіться на плазму. Будь те, ласка. що ми зараз бачимо, да, оце ось і пане Владиславе, угу. от при принадлідно... Можливо, тут є якісь символічні речі, які нам, на перший погляд, не невідомі. А ви нам би підкреслили да, але показали. вони щось означають, так. Ну, во-первых, давайте будем откровенны, что это не совсем в традиции христианской. То есть здесь э, даже сама по себе постройка, она такая... Вы же про Орду сгадали, правда? Да, да, и она конкретно, она конкретно ментально соответствует Орде. Мы сейчас не говорим ничего плохого про мусульманство. Мы говорим о том, что здесь идет несоответствие. То есть то, что идет через э, патриарха, да, то, что идет через православие, да, в кавычках, этот храм вроде как э, принадлежит этой конфессии, но внешне абсолютно и не соответствует. То есть это конкретно место ритуалов, место, в котором э, ритуально запускается совершенно, э, ну, такие черные места, я бы даже назвал то, что называется. А можете, э, ну, не передбачить, а, ну, принаймні, э... А, розказати нам і нашим глядачам, а коли очікується закінчення цієї війни, от щось кажуть про це цифри. О, знаєте, як? тут я вначале так стрімівся прогнозувати, но на жаль, таке События, как война, очень сложно спрогнозировать, потому что очень много вопросов выборов. да. И вот ближайшая точка, в которой она либо закончится, либо мы, очевидно, приблизимся к победе, я думаю, что это будет как раз 20 числа декабря. Это будет и символично. И смотрите, есть один очень важный момент. Все выстроено в некой цикличности. Если мы берем цикличность про Украину, то м, по 4 месяца мы э, можем видеть некий прорыв. 24-е. Э, Только я хотел запитать вас, какие числа, да, вот эти ключевые угу. точки вы бы вы, вы, вы для страны? Да, 24 э, февраля, через 4 месяца э, у нас было 24 э, июня. То есть июнь это по факту точка, в которой э, должны были заканчиваться самые основные сложные такие периоды. Июнь, правда, был очень тяжелый, то есть с июня началось некое возрождение. Следующая точка это 24, 24 вот, октября. Это тоже точка, в которой все немножко, ну не то чтобы заканчивается, но сходит на нет. Помните, середина октября была очень тяжелая. Следующая точка, в которой очень многое может поменяться, это будет как раз 24 декабря. То есть, и вот тут очень интересная штука, потому что число 24 оно соответствует защите, число 24 соответствует э, истине, так это и звучит да, символично. Поэтому э, парадокс в том, что Путин начал э, в тот день, который, собственно, его приводит к краху. Как бы это странно ни звучало, потому что. Число 24, оно очень символично. 24 часа, 2 по 12, то есть много-много ну, таких моментов. И вот число 24 это число, которое возвращает все правильный баланс. Водиславе тоді, якщо я правильно розумію, угу. протягом життя людина змінюється, людина змінює звички, змінює спосіб життя відповідно і вплив чисел за вашим за вашим твердженням, так само може змінитися. А для країни для України. Такие цифры, чем может измениться, вот такие даты, такие рэпорные точки. Конечно, это, во-первых, во-вторых, честно сказать, я бы рекомендовал, если это возможно, поменять день независимости. Я думаю, что когда мы победим, нужно будет именно тот день сделать днем независимости, потому что, к сожалению, 24 августа. День другое народження. Да. 24 августа 1991 год – это день, в котором завис, в котором заложена постоянная борьба, к сожалению. Постоянная борьба, там идет развитие интеллектуально, но там нет развития материального, и в этом дне постоянно идет некая конфликтность. То есть я бы так сказал, что мы по факту сейчас отыгрываем, да исторически, те события, которые заложены, в том числе, в Дне независимости 24 августа 1991 года. Дякуємо вам. Спасибо большое за беседу. Мы надеемся, что вы не ті цифри, які відбуваються, які, які відбуваються в последний раз анализируете те цифры, которые происходят в нашем жизни, які которые так или иначе влияют на то, что навколо нас происходит. Uh, спасибо большое. Владислав Грицай, мастер монологии, был гостем нашей студии.